Тем временем по Шри-Ланке у нас гуляют вот такие вараны. Рядом в полметре кот, и они друг друга не трогают. Кот за хвостом немножко следит, а так коты ходят без разницы. Вот здесь всегда на крыше кот спит, и вот здесь еще сидит на крыше маленький варанчик. А этот вот более здоровый, ищет жрачку. Игуана. Местные называют игуана. И вот смотрите, кот за ним идет. Кот еще небольшой, поэтому ему интересно. Сейчас проследим, что он будет делать дальше. Вот он ползет куда-то по путям. И смотрит. Длина его метр, чуть больше метра. Вот такой вот вараны тут ходят. И они, кстати, здесь живут, местные, так сказать. Вот в эту канаву падают, если что, когда убегают. Вот.